Всем привет! С вами снова Бусыгин Илья и мой канал Сергеич ТВ. Сегодня с вами я хочу поговорить о ноже Victorinox, который у меня имеется в наличии. Вообще у меня очень много ножей, но этот мне нравится. Он запал в душу, и практически всегда, когда выбираюсь куда-то на природу, он со мной. То есть, давайте все по порядку. Я сейчас вам покажу, как он выглядит. Модель, кстати, этого ножа, если я не ошибаюсь, Trailmaster, он Hunt. Давайте посмотрим. Так, сейчас установим камеру. Штатива у меня, как обычно, с собой нет. Вот сам нож. То есть, что он из себя представляет. Давайте посмотрим. Данный нож имеет лезвие с серейторной заточкой. В пользовании у меня этот нож, если я не ошибаюсь, где-то в районе 4 лет. За время использования каких-то люфтов на нем не появилось. То есть, как он был с завода, так и ничего не поменялось. Далее. В ноже у нас имеется открывашка. Например, для бутылок пивных, что ли. Так. Далее. Есть у нас здесь пила. Пила очень хорошо режет. То есть приходилось даже ей воспользоваться. Это были мы на рыбалке. Заколодил я воблер. Воблер был дорогой. Такой уловистый сам по себе. Не хотелось с ним прощаться. И пришлось спиливать небольшую веточку, дубец. Там это как кому удобней называть. Вот. Далее у нас имеется вот такая открывашка. Потом здесь находится у нас шило. Где-то что-то подковырять, подцепить. Но кому где может пригодиться. Дальше есть крестовая отвертка. Плюс крестовая, кто как называет ее. Это кому как удобней, сути не меняет. Потом имеется в наличии вот такая вот зубочистка. Зубочисткой я ее не использую. Больше она используется для очистки ножа, если вдруг что-то засорилось в канальчиках в этих. Вот. То есть ей можно почистить довольно-таки удобно. И что немаловажно, и мне очень понравилось в этом ноже, это пинцет. Вот такой вот пинцетик. Пусть он и небольшой, но свою функцию он выполняет, и выполняет на отлично. Приходилось им вытаскивать и занозы, и стальки, бывают, под кожу попадают. Это вот когда там какую-то технику ремонтируешь или еще что-то. То есть они очень маленькие, у него усики эти, и довольно-таки удобно какие-то мелкие элементы цеплять. Так, поставим все это обратно на место, чтобы не утерять. Пригодится, жалко будет, если пропадет такая вещь. На ноже было уже от завода кольцо. То есть к кольцу я привязал темляк. Темляк я обычно креплю или к ремню, или к какой-то петле у брюк. В общем, удобная вещь. Так, то есть нож хоть и использовался довольно-таки часто,
но сохранил свой вид довольно-таки неплохо. Сами элементы защелкиваются очень плотно. Каких-либо люфтов во время использования, после использования также не обнаружилось вообще. То есть ножом я очень доволен. Если кто-то думает о покупке данного ножа, как его складенчик, там перочинный нож кто-то его называет, то я рекомендую, возьмите, не пожалеете. В свое время я его брал где-то в районе 2000. Сейчас вот, ну, я не знаю, давно не смотрел, но с учетом того, что цены постоянно растут, я думаю, что он где-то будет стоить, ну, там, 1003-4. Может, 4,5. Но нож своих денег стоит. Это поверьте. То есть использовался он неоднократно. Выручал неоднократно. Даже если он в кармане много не занимает. Пошли там куда-то на рыбалку, на охоту. Лежит он в кармане, как говорится, хлеба не просит. Сейчас я камеру поверну. Не знаю тут как что получится у меня. Вот, будем таким вот образом. Вот. То есть о ноже каких-либо негативных отзывов я оставить не могу вообще. То есть посмотрите, она вот даже, ну, сейчас я попробую что-нибудь тут подрезать. Она прям вгрызается в древесину. Стал он у вас грязный, там еще что-то, взяли его немножко пальцами, протерли, и все. Пила у вас опять чистая. Закрыли. Также имеются у большинства элементов предохранительные клипсы. То есть вот они, здесь пальцем они поджимаются довольно-таки плотно. Все, нож закрылся. Никуда он не ходит, не болтается, боковых люфтов у него нет вообще. Вот такой вот кратенький обзор на данного помощника, который, я думаю, пригодится любому рыбаку, любому охотнику. Места много не занимает. Меня полностью устраивает данный складышек. Victorinox наше все. Если кому-то понравилось данное видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи! С вами был Бусыгин Илья. До новых встреч! Извиняюсь, очень много мошки, комара. В этом году что-то прям вообще беда какая-то с ней. Пока-пока.